Ты не можешь развиваться за счет других. Любые знания должны становиться твоими. Так между двух выбирается стих, что ложится на душу без особых усилий. И владеть непонятым мне тяжело. Вот и сердце не старится, не сострадая. Мы болеем, если живем глубоко, если смеем познать, если сияем. Оступая без смыслов, мы сеем полынь, эту горечь потери и слабость. И тревожится совесть, мол, сейчас же покинь мимолетное, чуждое, падкость. Где ложится исход, познать нелегко, а познаешь, и тогда не легче. Боль других входит без особых забот, и уже нет лекарств, что подобное лечит.